Наелась орешка? Вышли с ресторана, не снимали там, потому что были голодные. Напали на еду. Аряночка наелась каши. А смотри, кто там есть. Это водоросли. Водоросли. И я сейчас вам на велосипеде буду кататься. Да, Аряночка хочет арендовать велосипед и гонять. Папа держит, все, не плачь. Поворачивай в сторону. Даже малыша посадила, да? Она всегда смотрит сзади, держишь или нет. Смотри, даже сзади есть багажник, что-то ставить можно. Поставишь? Ну, поставь рюкзак. Поставишь рюкзак? Давай. Ну ты поворачивай руль. Смотрит. Давай, едь сюда. Покажи, ты же умеешь, ты же научилась на своем велосипеде. Давай. Поворачивай руль в сторону. Ну. Ой, звоночек работает. Это твой малыш? Ой, Сам, мы здесь не забыли. Что? Что забыла? Не знаю. Поворачивай так. Сложно? Ну тогда садись, я тебя покатаю, давай. Погнали. Я везу. И смотри, какие горы, видишь? А елочек, так как ты любишь, много-много елочек. Ой. Матаб. Так, догоняем папу, а ну-ка ему колокольчиком своим. Пип-пип. Дынь-дынь. А в речке можно купаться, только речка еще холодная. Представляешь? Где лебедь? Давай побежали, дождик, солнце. Дождик капает на нас. А, вот они, мы их искали. Вот они в травке там бегают, да. Иди к маме под зонтик еще спрячься. Или на тебя не капает дождик? Не капает. Идем кушать. Что Аряшка будет кушать? Кашку? Кашку? Такой сегодня дождик у нас. Красивый. Даже дождик красивый. Да, папа нас догонит. Папа еще спит. Всегда. А что ты такой? А, ты по камушкам?